Когда нам будет сильно за 20, наверное, будем мы тише смеяться. С улыбкой альбомы детства листая, какими были и какими стали. Все быстрее оно наступало, наше завтра начнется с утра. А сегодня нам кажется мало того, о чем лишь мечтали вчера. Жизнь не кончится завтра, она у нас будет длинной. Но ты успей все сказать мне, пока мы молоды, пока мы любимы. Ты не бойся быть слабой, а я с тобой буду сильным. Ведь жизнь не кончится завтра, пока мы молоды, пока мы любимы. Ну, расскажи, как прошла твоя смена? Мне очень сильно понравилось. Если я грущу, ко мне приходят друзья и всегда поддерживают. У меня еще есть состав во втором отряде Ангелина. В следующем году я тоже приеду сюда и возьму друзей. Стало получше, потом стало хорошо. Самый лучший день это был, когда приехал Лазертаг. Я хочу, чтобы его было в 2 раза больше. В 2 раза больше, аплодисменты. Мне понравилось, все хорошо. Говорить, потеряли вниз, быть не собой, перестать и дома спать. Слышь, от нас, а сейчас зачем мы давим на тормоз, не наказывай, просто встречный зачем-то почему. И понемногу с ума, ты не сама, а эти ночи в Крыму, теперь кому, если встречу, потом передам ему. Взял бы только высот, как электрошок, всех уходит вина, твоя вина. Я помню. Белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое, но мы откуда, задвигаем шторы, как лёжки стыд. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так. Итак, сейчас все вместе. Белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое. но мы откуда, задвигаем шторы, как лёжки стыд. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сбил. Белые обои, черная посуда, нас в хрущевке двое, но мы откуда, задвигаем шторы, как лёжки стыд. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так сбил. То побыв в другом лагере, я понимаю, что приехав в лагерь «Березка», тут обретаешь новую семью. Я заметила, как вы за эти 18 дней очень сильно сдружились, стали большой, огромной, дружной семьей, которая всегда вместе поддерживаете друг друга. И я хочу пожелать вам также оставаться такими дружными, в конце смены продолжать общаться, дружить, гулять вместе. И я могу сказать, что здесь самые лучшие дети, самые лучшие вожатые и самая лучшая администрация. Как и ночью. Мне нравилось больше всего. Сегодня у нас был разговор с нашими детьми, ну, скажем так, прощались. Некоторые уже начали отъезжать. И дети нас благодарили за хорошее отношение к себе. А мы, в свою очередь, сказали, что мы так хорошо относимся к ним, потому что видим взаимность в нашу сторону. Я хочу вас поблагодарить за эту смену, за эти 18 дней. Они
Аплодисменты. Помню надолго. Были свои, конечно, взлеты и падения. Спасибо большое моему 5-му любимому отряду. Я буду к вам очень скучать. Надеюсь, встретимся в следующем году. Яна Васильевна, слушаем вас. Ну, в лагере «Березка» уже не первый раз. Ну, как воспитатель, как раз сюда ехала, было волнительно поначалу. Вот, но повезло с нашими коллегами, с вожатыми. Анастасия Антоновна, Анастасия Сергеевна. И отряд у нас вышел дружный. Спасибо ребятам. Было с ними весело работать. Да. Вот, и спасибо вам за эту смену. В принципе, всем было реально круто. Аплодисменты Яне Иосифовне. Так. Хочу сказать, что каждая смена для меня особенная. Мои аисты лучшие для меня. Ну, не знаю, для вас, для меня самые лучшие. Всем огромное спасибо. Спасибо за смену, спасибо коллективу. Спасибо детям. Дети активные, инициативные, как я люблю. В общем, смена вау. Аплодисменты, Виталия. Не 20, но они меня поддерживают, любят, а я их от всей души посылаю им воздушный поцелуй. Я вас всех люблю. Спасибо администрации, спасибо молодым педагогам, которые, нет отличия, или ты уже педагог с опытом большим, или ты еще новичок. Мне очень приятно, что я встречаю каждый год наших коллег. Большое спасибо, вы супер, молодцы. Юношеские свои годы, очень приятное впечатление, очень хороший, собранный, задорный мой 7-й отряд, аплодисменты. Очень позитивные вокруг люди, замечательная вокруг природа, отдых, настроение. Хочу сказать большое спасибо администрации, своим любимым напарницам. И, конечно, я еще сюда вернусь. Аплодисменты. И думаю, что всегда они будут к нам приезжать и дальше. Будьте все здоровы. Через год я хочу вас видеть опять подросшими, крепкими, сильными. Будем вас ждать здесь, в Березке. Ребята, вы знаете, вот этот момент в смене, он самый искренний, он замечательный. Потому что сегодня мы действительно искренне говорим о смене. Мы говорим от души, не кривя душой. И очень приятно слышать от вас вот такие слова. Этот год встречают детей. Этот год особенный. И смена у нас сейчас особенная. Мы с вами ставим точку. Вот разговорами у нашего костра мы ставим точку в оздоровительном сезоне в этом году. Ну что хочу сказать. Спасибо вам за слова, за то, что вы сегодня оценили и педагогов, и друг друга. И я поймала себе на мысли, что все-таки мы выполнили с вами основную задачу, которую мы с вами ставили в самом начале. Мы с вами стали одной дружной семьей. Давайте поблагодарим друг друга за это, что мы научились жить в такой большой дружной семье. А педагоги у нас замечательные, потому что сегодня они сказали очень важные слова. Относились к вам так, как вы к ним, по-семейному, с теплом, с добром. Поэтому здоровья вам. И, конечно же, до встречи у нашего костра в будущем году. До встречи обязательно. Исполнилось. Подумайте и просто постойте, погрейтесь теплом этого костра. Ведь весь вечер мы грели этот костер своими словами, самыми добрыми словами о этом лагере, о этой смене. И сейчас вот это тепло каждого, кто говорил, каждого, кто здесь присутствует, дотронется до вас, и ваши самые сокровенные желания сбудутся.
это не вернуть уже, я знаю. Но когда печаль в моей душе, я вспоминаю. А жизнь не кончится завтра, она у нас будет длинной. Но ты успей все сказать мне, пока мы молоды, пока мы любимы. Ты не бойся быть слабой, а я с тобой буду сильным. Ведь жизнь не кончится завтра, пока мы молоды, пока мы любимы. Когда нам будет серьезно за 30, бояться будем в кого-то влюбиться. Размеренный шаг у взрослой жизни, достигнуты цели в порядке мыслей. И пусть все так же катится, сменяют лето зимы. И пусть мелькают пятницы, пока мы молоды, пока мы любимы. А жизнь не кончится завтра, она